Цвет штор может полностью изменить атмосферу в вашей комнате. Сейчас я расскажу, как выбрать идеальные шторы, чтобы они добавили гармонии и уюта в ваше пространство. Первое правило. Выбирайте шторы в тон стен или на пару тонов темнее. Второе правило. Шторы в цвет мягкой мебели или ковра. Лучше на пару тонов темнее или светлее. Правило номер 3. Если хочется шторы акцентного цвета, то добавляйте к нему компаньона. Это могут быть декоративные подушки, пуф или любой другой декор. Также вам будет полезно мое другое видео про ошибки при подвешивании штор. Советую посмотреть.